Чистим сковородки до блеска. 1/2 чашка соды, 1 чайная ложка жидкости для мытья посуды, 2 столовые ложки перекиси водорода. Смешиваем до тех пор, пока не станет похоже на взбитые сливки. При необходимости доливаем еще перекиси, наносим на грязную поверхность и оставляем минут на 10. После этого берем жесткую губку, хорошенько трем и смываем все. Все просто, чисто и безопасно. Понравилось видео? Ставьте лайк и подписывайтесь. Нам будет очень приятно. До встречи в следующих видео!